единства Господа нашего Иисуса Христа и Его Пречистую Матерь, Владычеству нашу Богородицу, и очевидцам быть и преславным чудеса Христова. На братце Твоем, явно, претворение воды в вино, молим Тебя с верой и любовью, умоли Христа, Господа, претворите души наши и грех полюбивую, боголюбивое, сохрани и соблюди нас молитвами Твоими от искушений дьявольских, падений греховных, и спроси нам свыше помощь во время уныния и беспомощности нашего, да не приткнем Тебя камень соблазна, но неуклонно шествуем спасительным путем заповеди Христова, донде же достигнем он блаженных обителей райских, где же Ты ныне водворяешься и веселишься, и апостоле Спаса, не посрами нас, крепче, Тебя бывающих, но будь нам помощник, покровитель во всем житии нашем, и помоги нам благочестию, и благодно житие своевременно скончайте, благую и мирную христианскую кончину получите, и доброго ответа сподобитесь на страшном суде Христове, да избежавшему даст воздушных и власти лютого миродержца, унаследуем Царство Небесное, и прославим великолепное имя Отца и Сына и Святого Духа во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже.
Ха-ха.